Привет! Всех приветствую на своем марафоне ходьбы. 108-й день моего марафона. Сегодня такой чудесный день. Вау! Я уже запарилась, да? Вау! Это супер! В сравнении со вчерашним днем, где я не могла записать видео, ветер такой был. Сегодня супер. Вот. Но вчера все равно я ходила достаточно много, но сегодня я хожу еще и наслаждаюсь. Вот. Что я вчера хотела рассказать? Хотела рассказать о продуктах, которыми мы лечимся, но они острые. Вот. И я как бы уже записала это видео. Но получается очень длинное и очень про много говорю. Так что я вот решила по-другому его чуть-чуть переписать. Значит, я хочу рассказать об остром. Об редьке, хрене, перце и чесноке. Вот. Но только вот в одном видео это как бы очень много. А информация очень полезная. Так что я так разделю. Значит, сегодня о редьке. Редька, черная редька. Это очень полезная вещь. И лечиться ей здорово. Здорово. Но ни в коем случае нельзя давать детям. Я так на своем горьком опыте, на очень горьком опыте, когда мне посоветовала терапевт, который живет в нашем доме, дочка закашляла, где-то 10 месяцев ей было, она говорит, дай ей редьки с сахаром или с медом, в общем, сока редьки. В общем, я дала. Потом эти секунды, которые она перестала дышать и покраснела, мне казались очень длинными минутами, и мне вообще это страшно было смотреть. Так что, если кто-то меня вот слышит, запомните, не давайте маленьким детям редьку от кашля. Вот. Что еще? Вообще детям маленьким до 2 лет, наверное, это я уже точно нужно уже смотреть, нельзя давать отхаркивающие сиропчики, нельзя детям. Катастрофически. Это может быть кашель перейти в бронхит или воспаление легких. Почему? Потому что дети не умеют отхаркивать. И вот это вот отхаркивающим им категорически нельзя давать. Это тоже я такой жизненный опыт такой вот был, я видела такое вот. Хотя вот это прописал педиатр. Ребенку было 8 месяцев. Вот. И от кашля прописал отхаркивающее. Представляете? Навредил как. Потом люди попали в больницу и лечились чуть ли не от воспаления, от сильного бронхита. Капельницы ставили и тому подобное. Так что будьте внимательны. Даже если вам прописал что-то доктор детям, не ленитесь, перечитывайте. Понимаете, они какие-то вот... Есть хорошие врачи, а есть какие-то ветреные. Они думают, что все должны все знать. Дозы и тому подобное.
А иногда они сами ошибаются. Так что не давайте детям от кашля редьку черную. И не давайте до 2 лет детям сиропы от кашля для отхаркивания. А взрослым это очень супер лекарство народное. Берете редьку, разрезаете пополам, делаете ямочку и туда ложите или сахарок, или мед. Выделяется, выделяется сок, и эту редьку несколько раз в день вы выпиваете. Помимо кашля, это еще от насморка, да, даже от гайморита. Вот, сок имеет свойство вот это вытягивать все ненужное. Так, вот такой. А еще редька просто витамины. А еще редька. Ну, это уже другой разговор. От камней. Так что будьте внимательны. Перечитывайте все инструкции лекарств. Даже если вам назначил врач. Перечитывайте их сами. А в следующий раз расскажу про что-то другое, вот про хрен. Всего хорошего. Пока-пока.